Таких гибких и пластичных людей в мире насчитывается не более сотни. Кажется, что их тело невесомо, оно изгибается от дуновения ветерка. Но это лишь иллюзия. Как является иллюзией тот факт, что гибкость – способность исключительно природная. Наша землячка Ольга Костерина знает это точно. Мастер спорта по художественной гимнастике, победительница всероссийских и международных конкурсов по шоу-танцу. Сегодня Ольга одна из самых пластичных женщин страны. Родные тренеры уверены, Костерина сделала себя сама. Первый раз, я пришла в детский садик. Ей было 6 лет. Когда я ее увидела, такую маленькую, худенькую, она мне сразу сказала: а я умею делать шпагат. Показала мне шпагаты. Конечно, неправильные шпагаты, по технике, но она их делала. 7 лет назад Ольга ушла из спорта. Пластика стала ее главной страстью. Сегодня она много гастролирует, однако большую часть времени проводит в Москве, где продолжает совершенствовать свое мастерство. Один очень хороший знакомый, замечательный художник, скульптор, сказал такую фразу этим летом, что учиться нужно у мастеров и у Бога. То есть должен быть талант, и нужно искать тех людей, которых ты считаешь мастерами. И очень много людей, которых я нашла в Москве, помогли мне в разных стилях. Серьезной школой Ольга считает работу в балете Аллы Духовой «Тодес». Там она научилась владеть телом, исполнять сложные трюки, однако из коллектива все-таки решила уйти. Мне нужны люди с четко выраженной индивидуальностью, хотя всегда на это делается акцент, что вы все разные, и мы собираем вас вместе, и это и есть Тодес. На самом деле нет, нужно очень хорошо знать именно тот стиль, в котором они работают, и подходить под этот стиль. Ольге хотелось быть собой, делать не то, что продиктовано сверху, а то, что интересно самой. А интересно на тот момент было соединить танец и огонь. Этот уникальный симбиоз пластики человеческого тела и грозной стихии Ольга Костерина представила на проекте «Минута славы». Пришла просто на кастинг и показала свой номер, причем без огня. То есть некоторые трюки какие-то я даже не смогла обозначить. Просто я показала сам номер, и режиссеру понравилось. При работе с огнем часто обжигалась? Я очень часто обжигалась и обжигаюсь сейчас об сковородку, об плиту. Спички, бывает, неправильно как-нибудь зажигаю. А в работе нет, не было такого. Сегодня Ольга снова в поиске. На этот раз она изучает технику пантомимы, вновь совершенствуя свою гибкость. Как будто бы открывается книжка, да? Пальчики. Перекатывание головы по плечам. О чем ты мечтаешь? Хочется когда-нибудь в будущем создать свой театр пластики. Хотелось бы сказать людям, что человек сам по себе очень красивый. Люди чаще всего это забывают. Человек красивый, он должен это знать, он должен это помнить, он должен это использовать.